Друг, ты все еще хочешь попасть в начало ролика? Тогда я не пойму, почему ты до сих пор не поставил лайк и не написал свой комментарий, как это сделали эти ребята. Давай скорее кликай на лайк и пиши свой комментарий, чтобы оказаться в следующем ролике. Йоу, друзья, всем привет, с вами Вотер, и сегодня я продолжаю играть в реальную жизнь Опера в GTA 5 онлайн. Вот что, друзья, как вы помните, в прошлом ролике в мою хату, в общем-то, друзья, немножечко отцепили копы. Вот, они отцепили мою хату и пытались на эвакуаторе, кстати, вот на точно таком же, увезти мой Land Cruiser Prado, который, ребята, я угнал у соседа своих родителей. Короче, ситуация реально очень сложная и опасная, поэтому, друзья, обязательно ставьте лайк за новенький ролик. Также не забудьте подписаться на мой канал, а также, друзья, не забудьте ко мне добавиться в друзья ВКонтакте, потому что с нынешней ситуацией мало ли что произойдет, да, там. А ВКонтакте я всегда там буду всем отвечать. Иногда, ребят, я отвечаю на сообщения, но когда сообщений очень много, могу не ответить, поэтому, друзья, не обижайтесь, я всегда вижу вас, но могу не прочитать там и не ответить. Вот, короче, друзья, выезжаем сейчас из дома, я приехал сюда проведать вообще хату, как тут, что тут, как тут вообще хата поживает, тем более нужно было еще собрать там ноутбук, книжки, вот, в школу, потому что завтра, ну нет, послезавтра в школу, да, и нужно быть готовым. Ну и так вообще дом проверил, никто ли его там не ограбил и так далее. Вот, друзья, и у меня для вас есть отличнейшая новость. Ну, наверное, для меня она, конечно, сумасшедшая и просто офигенная. Для вас она будет просто хорошей новостью. Можете за меня порадоваться там или еще что-нибудь. Я открываю новый бизнес, друзья. В общем-то, я, ну, так как у меня есть гараж, сервис Гетто, и он мало приносит денег реально, потому что, ну, он никому практически не нужен. Там вообще такой себе, ну, выглядит как-то все не так. И на иномарках туда редко кто заезжает. И, друзья, я решил открыть еще один автосервис в более хорошем районе, и более он такой, знаете, какой-то, ну, цивильный что ли. Поэтому мы сейчас едем туда, я вам его покажу, вы посмотрите, вообще оцените. Но, друзья, мы старались, реально, мы старались, мне помогали все мои друзья его делать, и Гаврик, и Гришка, и все, и Гошка, и, короче, реально, все мои пацаны помогали мне делать этот автосервис. Кстати, с Гришкой вы не знакомы, это тип с нашей школы тоже. Вот, я наверное, вас познакомлю, но чуть попозже, друзья, чуть попозже, потому что он там себе тачку какую-то купил тоже, поэтому мы можем все вчетвером, вот эти 4 друга, Гаврик, Гошка, Гришка, я просто поисполнять в потоке и поснимать для вас интересный контент. Так, ну что, ребят, я реально очень много вложил сил, много ума вложил в этот автосервис новый. Это больше даже не автосервис, а детейлинг. Ну, как бы мы там будем и чинить тачки, и делать там полировку, керамику, все дела. Ну, в общем-то, все услуги, тонировку там сделать, все, что угодно, это вообще для нас будет расплюнуть, вот, поэтому едем сейчас туда, я вам все это дело покажу, и после, друзья, мне нужно будет, скорее всего, каким-то образом перевести крузак в тот сервис, потому что мне кажется, то, что копы узнали про местонахождение моего автосервиса, мне это сказал Гарвин, знаете, вот этот, ну, чувак из Гетто, который вообще жесткий, там он меня крышует, вот, и он сказал, посоветовал мне куда-то перевести крузак, потому что могут копы реально нагрянуть в мою эту вот фигню, в мой автосервис старючий. Вот, поэтому, скорее всего, я перевезу его в новый сервис, и он будет там стоять, отстаиваться. Вот, ну и вообще, как бы, друзья, мне нужно сейчас... Так, поехали на красный. Чем мы стоим, да? Тут копов никогда не бывает. Мне нужно будет делать офигенную рекламу, но я думаю, то, что пацаны со школы там помогут, потому что, ну, я как бы там оппозиционирую все-таки оперские вот эти движения, все туда-сюда, там вообще реально все будет прикольно, там. Че хочешь? Хочешь резину приехать начернить? Приезжай, братанчик, все тебе начерним. Хочешь тонировку пятерку тебя закатать лоб, вообще нет проблем. Хочешь там диски себе поставить новые, вообще тоже фигня. Короче, друзья, мы уже с вами подъезжаем, и, друзья, я уже его вижу. Так, ну что ж, давайте подъедем отсюда, пока что я еще так вам особо его не показываю, хочу сохранить некую интригу, но, друзья, сейчас вы все увидите, Так, ребята, от шлагбаума у меня, походу... Да, друзья, у меня нету еще пока что пультика. Ну ладно, погнали, так покажу. Он реально офигенный, просто офигенный. Братский детейлинг, друзья. Просто прошу любить и жаловать. Братский детейлинг открывается. А что это за тачка там вообще стоит, я не пойму. Че, уже что ли первый клиент? Так, ну-ка, давайте, наверное, ребят, загоним мы сейчас нашу семерку все-таки вовнутрь, и я вам покажу, что там внутри вообще как. Так, ну что, ребята, заезжаем в наш братский детейлинг. Все тут, кто приезжает к нам на какие-то услуги, там, полировка, тонировка, все становятся просто автоматически нашими братьями. Вот, крыша. Ну, все, конечно, ребята, дешево, простенько. Ну, друзья, как бы мне 16 лет, и для меня это даже просто такой уровень. Открыть такое заведение, тем более, ребят, ну, как бы это все стоит больших денег, вот эти лампы, все
дела, это реально дорого. Ну, а так, вообще, место, во-первых, очень хорошее. Практически Вайн, практически хороший центр города, ну, такой хорошенький райончик. Вот, ну и как бы, ребята, что смог, что то сделал. Ну и само название, конечно, я думаю, то, что оно никого не оставит равнодушным. Братский детейлинг, просто, ну, все пацаны, мне кажется, будут заезжать именно сюда. Там, знаете, где масло меняешь, братанчик? Да, конечно, в братском детейлинге. Где там тонировку поставил? В братском детейлинге, кореш, конечно же там. Вот, короче, ребята, вот так вот это все выглядит. Это мое, это теперь не просто-напросто будет работать. Надеюсь, будет даже мне какие-то деньги приносить. Ну, вообще, это было сделано, чтобы денег заработать. Ну и сделать для пацанов, для своих какой-то крутой реальный детейлинг, где все будут делать вот как вот мы хотим и как мы любим. Так, ну что, ребята, сейчас мы отсюда отъезжаем, едем за крузаком, перегоним его сюда. Вот, ну блин, мне очень нравится эта концепция. Вообще название братский детейлинг, по-моему, выглядит реально прикольно. И, знаете, что-то такое вот на оперском, что-то на оперском. И тем более все будут, когда пацаны проезжать, и сразу на слуху будет, знаете, братский детейлинг, типа такое название какое-то яркое. Ну, по-моему, реально прикольно я придумал. Так, короче, сейчас мы с вами, ребята, летим в мой старый сервис. Он продолжает работать. Также он продолжает крышеваться Гарвином, вот этим мужиком из гетто, который там живет, и вообще там какой-то мощный мужик. Вот, он крышует меня, я даю ему проценты, ну, а у меня, в свою очередь, нет никаких проблем там с копами, нет проблем с бандитами, и он всегда со всем этим делом разбирается. Так, сейчас мы, значит, едем в сервис, забираем крузак, перегоняем его в братский мой детейлинг, вот этот вот, и он там будет стоять на неопределенный срок, просто мы туда его перегоним, пока не пройдет эта суета с копами, пока я не смогу вернуться к себе нормально домой. Ну и вообще, как бы, если даже копы меня поймают, то я скажу, я не знаю, где крузак, у меня не было его никогда, это не моя тачка. Короче, реально, что-нибудь придумаем интересное. Так, опа, мы, кстати, уже практически на базе. Опа, вот так бочком можно. Опачки, чисто бочком. Ой, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Че, вообще нет претензий? Претензий нет? Не понял. Ребят, я только сейчас просто тачку раскромсал ему и себе вдребезги, по-моему. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да что ж такое? Ну, кстати, ладно. Ну, как? Тут что, крыло, да? Крыло, багажник закроется. Просто он, наверное, слетел с петель. Блин, ребят, очень неприятно. Очень неприятно. Тут полировка и керамика не поможет. Тут надо реально прям чинить-то все теперь. Ёлки-палки. Ну ладно, ребят, не будем грустить. Все-таки сегодня такой день праздничный. Мы еще с вечером с пацанами собираемся у меня в детейлинге. Ну, немножко отметить. Все-таки как бы такое событие. Реально открывает свой детейлинг в хорошем районе, ребята. Вот у меня что-то есть какие-то подозрения, то что это меня приведет к чему-то большему. Возможно, даже хорошая прибыль будет. Там деньги пойдут рекой. Ну, пока что рано загадывать, но мне очень хотелось бы, чтобы этот сервис принес мне реально какую-нибудь, ну, хорошенькую сумму денег. Вот, кстати, ребят, отстрела настроил. У меня на каждой тачке стоит отстрел, даже на семерке. Вот, поэтому, как бы, про отстрелы это к моим тачкам. Просто все тачки отстреливают огнем. Это, конечно, жестко. Так, дамы и господа, мы уже на базе. Подъезжаем к моему старому сервису. Вот, ну, он хоть и старый, но он в таком вот закутке находится, то что копы реально сюда вот очень редко заезжают. И хоть он находится, как бы, знаете, еще около ПД, ну, через дорогу просто полицейский участок находится. Но никто на меня даже вообще подозрений не кидает, потому что, ну, какой малолетний пацан будет тут тачки угонять и так далее, и кататься на без прав. Фух, вроде царапин нету, в мусорку просто врезался. Так, вот он, крузачок, ребят, снял передний номер на всякий случай, чтобы копы, если что, там не спалили, да? Так, давайте с этой стороны зайдем. Опачки, опана! Ой, крузачок, давненько не виделись, соскучился по тебе, надеюсь, ты тоже по мне. И, друзья, что, можем выезжать отсюда. Сейчас будет просто максимальное такое вот, не знаю, как вам даже описать это, просто буду шкериться сейчас по городу, максимально по всем там вот этим вот канализациям поеду, по всем местам, по всем закуткам, наверное. Блин, по канализации, конечно, есть смысл ехать, но там могут стоять копы на выезде на трассе. Поэтому, наверное, поедем пока что через гетто. Так, давайте немножечко вот здесь вот так вот сделаем. Так. Все, поедем максимально осторожно, наверное, по каким-то путям через пляж, скорее всего. На пляже всегда копов немного. Так, ребят, пока что едем аккуратненько. Просто по основным улицам, конечно, гетто, но пока что вроде копов я не слышу. Так, чувак, куда ты перестраиваешься? Меня не видишь, что ли, меня? Так, давайте сюда. Так, бывает, вот там бывают копы стоят, вот слева. Поэтому мы сейчас делаем с вами такой вот маневр. Так, сюда проезжаем быстренько, извините, простите, все, супер, мы вот сюда заезжаем. Ой-ой-ой, думал, сейчас перевернусь случайно.
Так, сюда проезжаем. Отлично! Яй-яй-яй-яй-яй, ладно. Потом разберемся с этими всеми делами. Так, сюда проскакиваем. Все, ребята, максимально аккуратно. Кстати, тут вот работает какой-то Доминик Торетто. Вообще, он мажор там, хорошо зарабатывает. И, ну, как бы это мой самый главный конкурент на сегодняшний день. Так, направо, ребят, направо. Сейчас вот здесь вот очень опасно, потому что мы практически в центре. На угнанной тачке. Блин, конечно, ребят, я вообще никогда не мог подумать, то, что я буду на этом крузаке спустя 2 месяца, даже 3 месяца, представляете, прошло. Прятаться от копов, просто бояться ездить на нем. Блин, это, конечно, не очень прикольно. Так, ладненько, но что поделаешь, ребят. Я еще жестко нарушаю, конечно, но я стараюсь все делать просто максимально быстро и не спалиться перед копами. Это просто задача номер 1. Так, ну здесь, ребят, все. Здесь можно расслабить булки. Здесь можно чуть-чуть так вот посмотреть налево-направо. Нет ли ментов? Все, вроде никого нету. Чувак, проезжай. И мы сюда вниз спускаемся. Фух, здесь, ребят, в Венеции вот это явно копов не бывает. Здесь можно не беспокоиться абсолютно ни о чем. Поэтому, друзья, аккуратненько проезжаем. Женщина, извиняюсь. Так, лево-право смотрим. Хотя, на самом деле, вот там вот, ребят, полицейский участок тоже есть. Но он такой более обычный. Там просто, ну, всякие дела рассматривают и так далее. ДПСников там особо-то и нету. Так, аккуратно. Здесь, друзья, проедем мы с вами вот так вот лучше. Лучше просто немножечко мы с вами вот так вот сделаем. И сейчас нам самое главное выехать на пляж просто-напросто. И там все, мы с вами скроемся и спокойно довезем тачку до дома. Ну, точнее, до нашего братского детейлинга. Так, заезжаем с вами теперь, ребят, на пляж. И так как мы на крузаке, мы с вами можем позволить проехать немножечко по песку. Так, подождите, надо включить тут все эти режимы. Так, ага, оффроуд, пониженная. Отлично, ребят. Все. Отличненько. Правда, мы с вами сейчас едем по пляжу, по вот велосипедной дорожке, да? Но ничего страшного. Тут, я думаю, явно копов не будет. Мы сейчас с вами выйдем как раз на парковку еще мола. Ой, мола, господи, авторынка. Но он сегодня вряд ли работает. Да не, ребят, тачки некоторые есть, конечно, но не очень много. Так, дальше. Здесь, друзья, придется немножечко нам... вот давайте дальше по велодорожке. О, посмотрите, собака полицейская. Видите? Полицейская собака реально бежит. Ох-охо, надеюсь, они не ко мне. Капец, у нее курточка полис написана. Прикольная, конечно, я таких впервые в жизни вижу. Так, ладно, надеюсь, что они не в мой детейлинг летят. И не будет никаких вопросов ко мне, то, что я еду по пляжу на тачке. Точнее, по велодорожке. Так, ну ладно, все, друзья, мы доехали. Фух, слава богу, как же я рад, то, что у нас получилось. Так, на шлагбаума, ребят, пока что у меня нету ключей. Надо... Ой-ой-ой, слишком высокая. Нужно будет разбираться с этими ключами. Пока что я заезжаю вот сюда вот таким вот образом. Очень неприятным, конечно, но вроде как пока что нормально. Что поделаешь. Так, и давайте куда-нибудь ее поставим в такой вот укромный уголочек, где она просто будет стоять, да и все, не особо не мозолить никому глаза. Все, ребята, елки-палки, перевезли, слава богу, как же это было опасно. Ну все, крузак стоит, в принципе, под этими вот моими сотами, видите, как будто бы и пчелы тут сделали, мне дела эти. Вот, сейчас поеду, ребят, за своими остальными тачками, потом позову своих кентов в сервис, мы тут быстренько где-нибудь посидим, попьем лимонад, поедим пиццу, и все будет чики-бомбони. Друзья, ну на сегодня все, с вами был Вотер, ставьте лайк, пишите свои комментарии, не забудьте добавиться ко мне, друзья, ВКонтакте, всем удачи, друзья, и пока-пока.